Самолет для Валькирии, Богатырев Александр Петрович. Двое братьев и принцесса Прогрессор попали. Пришлось вживаться в откровенно чуждое общество и пытаться изменить его к лучшему. Но как это сделать, если почти каждый шаг, сделанный даже из самых лучших побуждений, вполне может привести к обратному, к катастрофе? Придется расчищать авгиевы конюшни реальности. С пенициллина, авиации и англо-бурской войны. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут вы получаете аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.